Приветствую себя на канале. Кофемашина Делонги Magnifica ESAM 3000. О, периодически возникает у людей вопрос, как поднять температуру приготовления кофе. О, по инструкциям заводом производителям это не предусмотрено, но некоторые модели все-таки позволяют это сделать, скажем так, но ну, немножко обходными путями, которые не описаны в инструкциях. Выполнить это можно на моделях, у которых есть кнопочка ЭКО, вот обратите внимание, если у вас магнифика и эко, тогда в принципе можно попробовать. И немаловажный вопрос, степень жесткости воды на аппарате. Завод всегда устанавливает самую жесткую воду, степень 4. И от этого аппараты намного чаще требуют очистку, точнее удаления накипи. Да? Вы можете приобретать специально хорошую воду, очищенную. У вас никаких налетов в контейнере нет, чайник у вас всегда чистый, кастрюли как бы там нержавеет, да? а аппарат постоянно просит, просит и просит. Гномы там не сидят, датчики не стоят, он отталкивается от заводских настроек, которые выставлены на жесткость воды. Вы можете самостоятельно изменить жесткость воды, допустим, на минимальную, на степень 1 или 2, и он от этого будет отталкиваться чуть реже просить у вас очистки. Давайте мы начнем с степени жесткости воды. Для, для того, чтобы зайти в режим программирования жесткости воды, нам нужно запитать аппарат в сеть. Задняя кнопка должна быть включена быть, и он должен быть стоять. он должен стоять в режиме ожидания, когда мы его включим именно с лицевой панели. Мы ее не включая, зажимаем вот эту кнопочку промывки, либо либо включения декальцинации либо как по-другому удаление накипи зажимаем на 5 секунд ну может 6 секунд по книге 6 секунд пишется удержали как видим у нас завод установил максимальную жесткость воды для того чтобы ее изменить нажимаем на кнопочку эко все мы поставили минимальную жесткость но ну, можете выбирать под себя да. я ставлю опять же минимальную и подтверждаю опять же этой кнопочкой включения декальцинации подтвердил. Все, аппарат запомнил, что у нас жесткость воды минимальная, он будет немножко реже просить очистки. Как выполнить декальцинацию, это я в конце видео оставлю, ну я когда-то записывал уже, я оставлю этот самый ссылку на него. Далее, для того, чтобы настроить температуру, кофе, чуть, ну, температуру заваривания кофе чуть-чуть выше, мы зажимаем вот эту кнопочку, там, где нарисована у нас одна чашечка. Зажимаем и удерживаем. у нас стоит несколько степеней поднятия температуры. Сейчас вторая степень стоит. Двойной чашечкой мы меняем температуру. Видите, да? Насколько мы смогли поднять. Это минимальная температура. Мы ставим сейчас на максимальную. Опять подтверждаем одной чашечкой. Мы подтвердили, он запомнил. Все, у нас стоит сейчас самая высокая температура, которую он сможет настроить. И у нас стоит э, первая степень жесткости воды. Опять же, как этот самый, как выполнить декальцинацию и как настроить таймер отключения, это будет в следующем видео, ссылка в конце. Далее, если вы все равно готовите кофе и вам кажется, э, хотелось бы еще чуть-чуть горячее, производители рекомендуют перед приготовлением кофе подставить чашку и нажать на промывку. У вас пробегает вода горячая, она прогревает, Прогревает сам заварочный узел, прогревает носик выдачи и горячая вода нагревает чашку. Пару секунд постояла, вылили воду, которая выбежала и потом готовите себе кофе. Это добавит немного, но чуть-чуть сделает его горячее. Ну и на этом вроде все. С вами прощаюсь. Не забывайте подписываться, если вам помогло, лайки вподобайки. Все, удачи, до свидания.